Как приятно делать субботнюю уборку не одному, а с друзьями. Особенно, если уборка не делалась в прошлую субботу. И в позапрошлую. Да что говорить, и в позапрошлую тоже. Слушай, сколько у тебя ненужных вещей? Это все нужное. Это нужно? Конечно. Понятно. А вот это? Обязательно. Ух ты! Чего там такое? Что там такое? Вот, чего нашел. Давай засветим. У тебя есть электричество? Чего нет, того нет. Побежали к Пину. У него оно точно есть. Ух ты! Ой, что это? Так, пустячок, вечный двигатель. Потребляет дрова, превращает их в энергию и, пожалуйста, может снова потреблять дрова. А электричество оно дает? Знает, ничего не дает, только берет. А зачем тебе электричество? Вот! О, замечательный экземпляр! Ein момент! Бита, энергия ветра превращает в электрическую энергию. Ветер дует, лопасти крутятся, лампочка горит. Ничего у тебя не горит. Ветер не дует, лопасти не крутятся, лампочка Не горит. Хм. А может, без ветра обойдемся? Ein момент! О, какая компрессия! Лучше с ветром. А где ветер-то? Ушел, не волнуйтесь. Земля круглая и когда-нибудь вернется. Мой год, птичник, заборен капут. А, придумал! Мы прокопаем дыру насквозь земли, и ветер вернется по этой дыре обратно. А вы что там делаете? Мы копаем дыру, чтобы когда ветер был на той стороне земли, он был и здесь. Вы что, с ума сошли? Здесь же будет жуткий сквозняк. Это вредно для организма. Немедленно вылезайте. Савунья, будь другом, не мешай. Подвергать здоровье опасности не позволю. А ветер ты вызывать умеешь? Не знаю, надо попробовать. Солнечная батарейка добывает электричество не из ветра, а из солнца. Плохой механик. Лампочки должны гореть, когда темно, а не когда светит солнце. Надо использовать какой-нибудь ночной источник энергии.
Ночью все должны спать. Может, все и должны, но не все могут. Особенно, когда рядом с вашим домиком берлога, так сказать, Копатыча. И этот медведь так храпит, что у меня стены шатаются. Компрессия! Это же мощный источник энергии! Горит! Компрессия! Работает. Что такое? Что за свет? Копатыч, спи, спи. Не знаю, как у вас, а у нас уборка целое приключение. Стоит только начать, и потом уже не остановиться. Озвучено по заказу CLS Media в 2020 году.